появились на улице, зима наступила, снегу навалило. Ребята, привет! Привет, ребята. Ой, вот это да. Чего ты так трясешься, Жорик? Замерз, на улице холодно. Так я же тебе говорил, что нужно одеваться теплее, потому что зима наступила. Я думал, весенняя курточка пойдет. Вот, в следующий раз одевайся теплее. Садись и грейся. Ой, а вообще я так люблю зиму, вот так. Я тоже люблю, только в теплой куртке. Да все, ну все, соберись, хватит тебе уже трястись. О, зима вообще такая классная штука, столько снега. А здорово мы покатались на лыжах, да, а? Да, а на самом деле прикольно с горки. Ребята, вы любите зиму? Да, любите, классно. А катаетесь на санках, на лыжах? Да, здорово. А мы еще с Жориком завтра пойдем кататься на коньках. Ой, да, да, пойдем. Да, у нас во дворе вот здесь недалеко залили коробку. Да, вот, да, да. Дом вот так залили ее, все. А чего ты не спрашиваешь, что за коробка? Ну я знаю, что коробка это каток, льдом заливают. А откуда ты знаешь? Я вот, например, это просто от ребят услышал, что это коробка, которую заливают льдом. Ты услышал, а не дослышал. Пошел, а я послушал, что такое коробка. А, молодец, хитрый. Ну, вот. Да. А вообще на этой коробке еще там хоккей там. На коньках. А потом что? Самое главное. Что? Новый год, да, зимой бывает праздник, Новый год! Да. Соня, когда мы будем наряжать нашу новогоднюю елку? Ну скоро, скоро. Еще надо подождать немножечко, и потом уже начнем наряжать. О, ребята, никакой. Скоро будет Новый год, будем украшать игрушками, да. Огоньками. А и елку поставим, но это все впереди. Я так люблю зиму, так люблю Новый год. А еще, знаешь что? Что еще? О, на Новый год еще Дед Мороз приходит! Да, а еще надо будет письмо писать, но это попозже. Ой, ребята, а вы написали письмо Деду Морозу? Да, ребята, уже готовьте там конвертики, готовьте листочки, ручки. Надо уже думать, о чем писать Деду Морозу. Так, да. Пойду писать письмо Деду Морозу. Нет, давай сначала мультик посмотрим. Давай. Спать, а завтра будешь писать. Давай. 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 Идем. Давай. Спать.